І от про те, що ж чекає на українських громадян у країнах Євросоюзу, і не тільки про це будемо говорити з нашим гостом. мене на зв'язку литовський політик і депутат Європарламенту П'ятрас Ауштравічус. Пане П'ятрас, я вас вітаю. Доброго вечора! Рада вас бачити. Я Вітаю вас, доброго вечора. Я б хотіла насамперед розпочати трошечки з іншої теми і запитати, тому що з'явилася інформація, що Польща, Польща звернулася до країн Євросоюзу із закликом позбутися залежності від російських енергоносіїв вже в 2026 році. І ось в мене запитання: чи почують цей заклик поляків у країнах Євросоюзу і чи зможуть і чи готові вони до прикладу все ж таки переглянути і спробувати, все ж таки справді? сбыться энергоресурсов российских ну, хотя бы до конца 26-го года? Как uh -huh. говорится, с помощью Бога. Может быть, мы это можем сделать, но, знаете, я полностью поддерживаю такую инициативу, польскую инициативу, но некоторые страны поддерживают всем сердцем, и даже больше, потому что большинство стран Евросоюза на сегодняшний день уже отказались от российской нефти и газа, жиженного в том числе, и могут выжить, и не имеют никакой, я бы сказал бы, ценовой составляющей, которая делает невозможным выжить экономически. То есть есть альтернативы. Но на сегодняшний день есть две страны, которые покупают нефть, это Венгрия и Словакия. И есть еще несколько стран, которые покупают жиженый газ. Из-за, наверное, определенных ценовых факторов и так далее, хотя они могут свободно полностью переходить на на другой газ было это американский или скажем из Катара. Так что эта инициатива только напоминает, что Евросоюз имеет договоренности, которые позволяют этим странам до 20, конца 27 года продолжать то, что они делали. Конечно, это очень плохо. Это гарантирует финансовое поступление в Россию, а это значит дополнительная помощь военному бюджету. Но дай Боже, чтобы и, как говорится, услышали, поняли эти страны. Но я, я не думаю, что у Фицо или, скажем, у Орбана откроется совесть и они начнут думать совсем другим путем и скажут нет нет нам нас надо скорее решать этот вопрос они могут изменить свое мнение если наверное комиссия госпожа Вандерлайн кстати сказала что она имеет новый план как скорее отказаться от российских энергоносителей она еще не, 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 высказала, какой план это она имеет в виду. Но, наверное, я думаю, что это будет связано с определенными финансовыми, наверное, компенсациями этим странам и решением, чем скорее, тем лучше оставить, оставить российские энергоносители в прошлом. Я очень это поддерживаю, но, наверное, будет достаточно трудно это достичь. Лінсі Грем це конгресмен республіканець. Він звернувся до Словаччини та Угорщини позбутися залежності від російських енергоресурсів. Але в мене запитання: чи можуть до прикладу лідери Євросоюзу звернутися до того ж таки Трампа, який каже, що мої санкції тільки після того, як ви зробите крок в напрямку від? Використання російських енергоресурсів посприяти дотиснути все ж таки Угорщину і Словаччину в цьому питанні. Тому що ми ж розуміємо, що очевидно буде зараз маніпуляція в цьому напрямку, що оскільки Європа не відмовилася від енергоресурсів, тому штати мають право не запроваджувати санкцій, які вони обіцяли, і які, начебто, лежать вже на столі в Дональда Трампа ще від початку вересня. Різні варіанти, сказав Бесенд. Ну да, это я бы это, это назвал бы политической игрой. Uh -huh. Если Соединенные Соединенные Штаты серьезно относятся к такому предложению, они давно могли бы начать сами и, скажем так, с высока показать пальцем в сторону Евросоюза. Вот смотрите, а вы не сделали, хотя Евросоюз сделал это в принципе отказ, вот только. Две страны это, этого так уже не делают, потому что получается из-за этого экстра прибыль. Да? Uh -huh. Но хороший пример в этом случае со стороны Соединенных Штатов Америки очень помог бы и, и Европейскому Союзу. Поэтому, знаете, я уже как бы и устал от хороших слов, которые исходят из Вашингтона. Мне бы хотелось каких-то нибудь хотя бы маленьких шагов в сторону этих изменений. Так что давайте делать все, что мы можем максимально, не смотря друг на друга. Если будем смотреть, так и не сдвинемся с места. Тепер стосовно українців, які перебувають в різних країнах Євросоюзу, і от власне тимчасовий захист, який був застосований до них після того, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, виглядає так, що насправді країни Євросоюзу, Євросоюз готується до того, щоб потихеньку завершувати оцей тимчасовий захист для українців. Ми правильно це розуміємо. Я должен объяснить, в чем uh -huh. есть э, э, дело. Понимаете, по законодательству Евросоюза э, есть возможность предоставить э, вот такую временную э, опеку или э, э, статус, которым теперь пользуются и очень хорошо э, э, украинцы э, 2 плюс 1 год. Да? Uh -huh. Были два года. Это 2, э, закончилось в 23-м, 24-м. И э, было был еще один год э, добавлен, 25 год. В 25-м году сделано решение максимально до 26 -го года, э, по-моему, до марта месяца, э, в принципе, уже закончится возможность использовать тот механизм э, э, временной опеки, там, предоставления гарантии и так далее, который может использоваться по праву Евросоюза. Значит, необходимо найти какие-то другие новые механизмы, потому что по праву Евросоюза это уже, в принципе, нельзя или надо его изменять, а это займет опять немало времени, если мы займемся этом, этими делами. Поэтому есть предложение, чтобы украинцы, которые на сегодняшний день, а таких почти 5 миллионов в Евросоюзе, им было предоставлено национальный вид на жительство. То есть страны, члены Евросоюза, основываясь на своем национальном праве, предоставили украинцам вид на жительство. Это значит те самые гарантии. Гарантии не могут уменьшаться, я имею в виду особенно по медицинскому обеспечению и другим социальным, социальным вещам. Да? И повод для такого вида на жительство, национального вида для, э, на жительство может стать и квалификация, и уже имеющаяся работа, э, э, семейные связи и, и тому подобное. Mm -hmm. И я должен сказать, что это не попытка, э, значит, отослать украинцев в Украину в такой трудный час. Мы это понимаем. Но необходимо, э, наверное, э, координированно э, с, э, с, с национальным правом, с европейским правом найти оптимальное решение. Также есть предложение, чтобы те украинцы, которые уже, может быть, решились или хотят, или смотрят в сторону дома на возвращение, им была бы предоставлена возможность поездки в Украину, то есть обеспечить такую поездку, посмотреть, как там дела, можно ли вернуться. Во многих случаях, я думаю, что это невозможно, и даже не надо иметь какие-то пустые представления об этом. Но это все, я очень надеюсь, пойдет координированно, потому что и вот Совет Европы, который сделал это решение в Брюсселе, он имеет планы предоставления больше информации, потому что люди должны быть достаточно информированы, какие возможности, какие способы перехода на, на другой статус, чтобы не было бы какой-то паники, ненужного волнения и чтобы люди не пострадали. Потому что это было бы двойным, я бы сказал, бы, двойным ударом по статусу украинцев в Европе. Якщо говорити про те, що є варіант того, щоб допомогти українцям, які дивляться в бік України, приїхати подивитися, якщо українці захочуть залишитися, навіть якщо умовно кажучи, ситуація буде поки що ну, все одно буде воєнний стан, буде мобілізаційний стан, і відповідно триватимуть активні бойові дії. Чи можуть брати на себе країни Євросоюзу якусь фінансову підтримку або якийсь супровід для таких українців, які повернулися жити ну, в таких умовах, коли ну ще не йдеться взагалі про сталий мир? Я думаю, что да. В принципе, такая возможность, я очень надеюсь, будет найдена или с помощью бюджетных средств с бюджета Евросоюза или национального бюджета. Но я вам одно скажу. Uh -huh. Знаете, если посмотреть так реально... Я не очень-то вижу, скажем так, большой интерес стран Евросоюза, чтобы украинцы уезжали домой, Чего? потому что многие из них, многие из них, они работают, они имеют свой бизнес, они стали частью как бы общества, да. И, и так далее, так что такого, я бы сказал бы, толчка или в спину я я не предвижу. Может быть, в некоторых странах, которые шли не в интеграцию через трудовой рынок, а через предоставление социальных выплат, там могут быть определенные ситуации, наверное, о которых надо дополнительно говорить. Но я вижу, вижу, что в большинстве случаев все-таки это будет более такой постепенный процесс, если он начнется. Но это, наверное, в принципе связано с прекращением военных действий или, скажем так, с перемирием или с гарантиями, что, что обстрелы и вообще российская агрессия будет остановлена. Звісно річ, є частина українців в країнах Євросоюзу, які живуть на соціальну підтримку від тієї чи іншої країни. От запитання: ви кажете про вид на проживання в тій чи іншій країні? Це торкатиметься усіх українців, чи винятково тих, хто має собі застосування, хто працює, хто можливо створив бізнес, хто навчається. А ті, що живуть на соціальну підтримку, вони так само мають в одному ряду, чи все ж таки якісь будуть речі по відношенню до них теж ну, вжити? Я не знаю, ну. Сколько я лично понимаю, потому что очень конкретного разъяснения я еще не читал, не видел. Я сегодня только первая информация предоставлена. Но, знаете, говоря откровенно, я не вижу возможности дискриминации людей по такому принципу. Тут было бы уже как бы очень плохая ситуация, и я не могу объяснить таких решений. Так что я очень надеюсь, что все эти изменения, они, я бы сказал бы, не испортят все, все отношения к украинцам в Европе и вообще мы не сделаем каких-то ненужных шагов и движков, чтобы еще ухудшить ситуацию украинских беженцев.